с вами Лео Фрэнд. Со мной сегодня Матвей. Всем привет. Денис, давай. Заходи. Кадр, ребята, и сегодня сейчас я подниму. Ты пока снимай друзей. И сегодня будем снимать вторую часть «Социальный эксперимент». Да, где-то кошелек. год назад мы там снимали, 10 лет, может. Кстати, вы меня давно не видели. Да, да. Вы Он там- вообще не часто в роликах появляется. Да? Ну, у меня просто дела, бизнес. Бизнес. Мы открываем бизнес. Меня Ладно, погнали. Короче, Мы идем. настрое. Надо хотели другой социальный эксперимент снять. Ну, я решил вот этот. У нас оператор чуть-чуть под наркотиками, поэтому... Оператор, короче, у нас Даня, ребят, я забыл сказать. Данила. Даня! Даня, снимай! У нас деньги выпали. Это серый экран. Тупо. Всего лишь что Замажьте миллионы косарей. Миллионов всего лишь что выпали. Лямы. Нет, это забирай. Может закрыться как-то можно? В общем, пацаны, мы на вот этот кошелек будем Всё. в парке проверять. В парке Эксперимент, во-первых, вот на эту камеру мою. Да Денис! Если человек будет забирать, то мы просто Денис, ты подберем реально его бесишь. и покажем оператора и скажем, что он все заснял, чтобы он отдал нам этот чехол. Ну, мне кажется, никто не будет собирать. Либо кто-то проходить будет, либо как в прошлой части отдавать. Ну, в прошлой части мне очень понравилось, как люди себя вели, потому что там очень много, даже велосипедисты, большая часть, когда мы снимали, они прям говорили, что у вас, типа, помнишь? Я не помню, с Даней мы снимали. Вроде. Без Так, в себя. общем, мы Короче, сейчас... мы снимали, и там велосипедист приезжал и сказал, уронил, типа. Понимаете? Ну, нормально. И, кстати, мы сейчас спрячем оператора за кадром, спрячем где-нибудь и начнем эксперимент. Так, все. Так, сейчас мы нашли вот того человека. Ребят, мы сейчас на другую камеру снимаем. Дай Даня хотя бы покажу, ну что ты не в ролике не снимешься, что ли? Чара, блин. На. Слышь, ты снимай. Так, снимай его. Что? Ребят, мы сейчас снимаем на другую камеру, потому что камера Матвея разрядилась. Очень жаль. Погнали дальше, погнали. Вы как идете какой-нибудь, не знаю, какой-то. Бесите, реально. Что? Мы не виноваты. Да виноват, толкайте меня. Я не толкал. Ты сам лезешь. Потому что ты обзываешься, логично. Молодец. Погнал. А он уже спалил то, что мы с камерой. Уже в перчатках неудобно. Давай я попробую. А у меня перчатки... Подожди, давай я перчатки сниму. Так вот, у меня нормально держится. Все, ребят, я 10 минут ухожу, мне холодно уже. Противно. Я больше всего на улице. Хоть не сниму тут. Погнали. Так, пошли. Погнали. Давай. О, Короче, мы типа я буду рассказывать что-то и... кстати, ждите в 2021 году Да, и на Лёхином- подпишитесь потом. на Лёхином день рождения 18 июня 23 июня мы пойдем на заброшку. Спасибо. Люди реально прикольные. Мы пойдем на заброшку и будем там... Играть в КС в реальной жизни. Ну, и Будет очень весело. Побегаем, попрыгаем. Побегаем там, поищем там. может, там найдем Кстати, трупа. оружейный сейф уже подарили заранее. Потому что мама, я, короче, сижу в телефончике, мама хочет Кстати, спрятать. смотрите, там футболка. Я спалил. Да, я знаю, мы там будем. Все, пошли. Ой, там мужик уже, блин, он в другой стороне идет. Так ты себя нормально веди. Мы не издеваемся. Все, погнали, следующий кадр, погнали. Пацаны, мы встретили его. Погнали на дорогу, ребят. Мы встретили его вон того. Да, сейчас будем его проверять. Так, сейчас. Я тебе буду скрывать. Я не знаю, что вообще делать. Я не знаю. А, Спасибо. Да. Снимаю.
Короче, что будем делать, Матвей? Ребят, теперь все роняют телефон Матвей. Погнали. Погнали. Погнали, короче, ребят. Она даже не заметила никого. Вот он ну, спалил. Короче, что будем делать? У нас есть несколько камер. Вот это одна камера, это вторая, третья, четвертая, пятая. Короче, что мы снимаем, как его ранили? Короче, новый ролик будет уже завтра или послезавтра. Вообще, он увидел, я тебе отвечал, он увидел, но вообще не хотел. Ничего. Пойдем, давай теперь я. Ну что ты вообще? Тогда теперь я. На одной дороге очень много людей. Он бежит, но это неправдоподобно. Да, согласен. Приблизь. Матвей, подойди сюда. Бежишь? Да. О, вообще. Хорошо. Ты знаешь, вот есть тут 5х, да? А некоторые имеют 20х. Уже представляешь? Иди. Поставь лайк. Иди в жопу. Завтра гулять не буду, завтра спать. Спать будешь целый Завтра день. пятница. Учи ты мой бедненький. И как ты спать не идешь? Просто я в пятницу, а ты равно не видишь. А, он хочет школу прогулять. Короче, ребят, я не знаю, что мы делать. А что у нас на завтра по расписанию? А? Что у нас завтра по расписанию? Не знаю. Ясно. Идем. А? Давай я буду ронять. А? Давай я буду ронять. Давайте теперь я. Что я? Я снимать. Я снимаю. Пожалуйста. Ну, ты тут. Тут урони. Ну что у нас это? Завтра будет. На съемке? Что Не снимаем? знаю. Ждите завтра новых роликов. Да? Отсюда нормально. Просто у нас справа была. Справа была, потому что... Там мужик может рядом с ним ранить. Пошли. Так, непонятная ситуация была такая, где я где-то там читала такая. Кто читал? Непонятная ситуация была. Что? Ну увидела. Пацаны, Ну. кто не хочет на следующей неделе идти в школу, тогда скажите родителям. Маме, не хочу идти в школу. Пошел. Стойте, пацаны. Или Давайте пойдем, подождите. Ой, девочка. По-любому захочешь себе телефончик новый. И погнали. Сегодня, ребят, новое видео выйдет. Это я просто говорю. Сегодня новое видео, короче, выйдет, ребят. Так что ждите. Короче, ребят, я думаю, социальный эксперимент в следующем будем снимать, что я уронил пистолет. Какой-нибудь. Вот это интересно будет пистолет. Представляешь, как люди ответ делают? Пошлите туда. Ну так, давайте туда. Денис проводим, там будут люди. И пойдем опять. Я буду ронять. давай А кто? Ну иди домой, рассылать найдем после Нового года. Да. Мы еще 10 социальных экспериментов хотим снять. Где-то 6 можно гулять. А мне, да, 9. А мне Мне тоже до 9. А мне тут денег себе забрать. А? Он там, который лежат деньги, половину себе забрать. Чего? Можно мне половину денег, которые там лежат, тебе хотя бы. Они дорого стоят. Чё? Дорого? Так, 100 Они по 100 рублей каждая пачка стоит. Чё? Если всего. Если хочешь, я тебе половину отдам, а половину косарь стоит. Половину этих денег косарь стоит.
Если это у Лехи 100 пачек, то с тебя Не, будет у меня 20 пачек. 20 пачек. У меня, он Половина 10 умножить на 100 будет у тебя косарь. Косарь с тебя будет. Ой, там идет кто-то, идет. Короче, что сегодня снимать будем? Он, блядь, телефон под ноги, как будто ты кинул, я специально в ноги гранату какую-то. Вот там. Что? Подарок Brawl Stars, знаете какой? Олдрок. Да. Скин. Все, тогда Дениса доводим и идем. Давайте роняем, что ронять там идем. Сейчас. Нет, я снимаю, дай, я сниму. Дай, Матвей. Короче, что снимать сегодня будем? Я не знаю. Ну, то есть не знаешь. Да видео. Быстрее забирай Олдброка. Это что, реально? Да, это Олдброк. А, я знаю, он был такой. Это старый Брок. А сколько стоят гемы? Что там за гемы? Гемы сколько стоят там? Подорожали. Они подорожали. Во. Нихера не подорожали. Хера. 30 гемов почти 200 Стой, рублей. подожди. Стой, дай, остановись. Нет, сколько там гемы? Там приложения на гемы были. Так даже за 360 не купишь так быстро. Если ты Влада 4 рубля туда не пойдешь, и скажешь, это говно. Че? А если ты увидишь Влада 4 туда не пойдешь, и скажешь, это говно. Скажу, конечно. Что это говно, да? Да. Я, наверное, пойду, потому что, ну, как бы и такой шанс. Ну иди, ты к нему подойдешь автограф брать. Ну, да. Я во второго Брока забрал. Так. На втором аккаунте. Ну сколько там гемы стоят? А вот это спецприложение, что такое? Ну, короче, какая-то фигня, я не хочу это покупать. Это банка. Тулеон бесплатный. Тулеон. Опа. Бесплатный я бы хотел. Я просто... Представляешь, кто забыл забрать бесплатного Леона, точно лоханулся. Кстати, у меня нету леги. И даже что-нибудь в магазинчике куплю. Леха, ну что у нас с нашим аккаунтом? Смотри, у меня 10 510 кубков. Покажи бы эти. Смотри, сколько персонажей. А у тебя есть Вот леги? отсюда. 30. У тебя лего есть? Никого нету. Нет. А у тебя лего У меня только на другом аккаунте ворон. А, все, я понял. Ну, я видел. На третьем? На втором, на первом. А, на первом. Ну, А это третий или второй? это первый. Чё? Вот давайте сейчас У тебя деньги? А у тебя есть деньги? на телефоне. Он же видел, куда мы побежали? Нет. Он тебя разбил. Я тебе отвечал, он разбил. Так, забери чехол. Вот сюда, давай. Берите чехол, я скажу, что я отошел посрать. Да. Иди какай. Не скажи. Скажи, что нас похитили. Скажи, что нас похитили с телефона. Это чей чехол? Денисин. А знаешь, что тут есть? Что? Это мои. А, это твои? Да, я туда положил. А думал, уже настоящий? Да. А что ты есть в магазине у тебя? Что в магазине есть? Ничего нету. Тихо, тихо. Он увидел нас, походу. Давай вот так. Тихо. Мне страшно. Я вот мое отражение. Чем перчатки? Не могу снимать. Что? Ва, алло. Видно? Нас видно. Они ушли. Я сюда положу. Короче, не знаю, куда телефон спрятался. В кармане. Они ушли. Идем.
машину. Мы убили Дениса. Беги. У мороженое ешь? Или что это? Если это мороженое, ты дебил. Ваня, тебе говорила, они туда побежали, а ты меня не слушал. Ага. Куда? Что? Все, я начал. Что завидел? Не знаю. Начинаем. Как девочка говорит? Ой, спасибо, не заметили. На. Нифига, мы заводим. Сейчас побежим. Я сдох. У меня нога болит. Знаете, чехол возьми. Всем привет, короче, ой, пока. Короче, ладно. Playtime. Короче, ребят, в конце сейчас у нас Денис, Даня и Матвей. Меня нету, потому что я оператор. На время. Пацаны, сюда. Все встаньте. Пацаны, Пока сказать. всем удачи. Пока. Все, вот такая. Все, пока. Привет, привет.